Ой, смотрите, как она улеглась, маленькая, на Дашеньку. Даша немножко помявкивает, но ничего, привыкнуть, я надеюсь. Мои хорошенькие. Так и легла. Что, Дашка? Привыкай. Привыкай, Дашулька. Привыкай, моя хорошая, привыкай. Привыкай, моя хорошая. Мои хорошенькие, мои хорошенькие. Мои девушки, хорошенькие, девушки, мои хорошенькие. Привыкайте друг к другу, я надеюсь, что все будет хорошо. Привыкните друг к другу. Буду молиться за это, чтобы вы привыкли, подружились, всеми спите. Видите, какой душа спит. Дашулька хорошенькая, девушка хорошенькая. Да, Дашулька? Даш, хорошенькая девочка. Хорошенькая, да. Маленькая, да, Машенька еще хорошенькая. Так что воспитывай ее, не обижай ее. Воспитывай, не обижай. Ну, совсем маленькая, крохотная. Ой, как сладко спят раньше.